и какие статистические показатели протяженной сегодня, то есть почему эта тема в принципе в актуальна на сегодняшний день. Потом несколько конкретных рекомендаций по... транзакций, которые сделаны по банковским картам в Украине. То есть это по состоянию 2013 год. Получается, что 56% операци процентов операций по банковским картам это были снятия с банкомата. И 43% операций это непосредственно расчеты банковскими картами в, в ритейловых сетях или в интернете. По состоянию на третий квартал 2014 года вот, это, вот, этот, вот, вот, эта отметка превысила 50%. Uh, это готовил uh, топ-менеджмент одного из банков для по, для принятия решения, ну, не важно, для принятия решения одного из банков, который в 10 Соответственно, мы видим здесь 2015 год, это uh, объем e-commerce прогнозируется в 4-6 миллиардов долларов. Если мы представим, что 20% этих покупок в интернете будет совершено с помощью банковских карт, соответственно, мы получаем миллиард долларов оборота в, доллар, оборот в 2012 году. Это те деньги, которые из статочных счетов ваших 20 лет чем больше, соответственно, клиентов попали на сайт, тем больше потенциально изменения. Следующее, это то, что, о чем нас сказали Коля и это безобидность. То есть, чтобы клиенты гарантированно нашли и купили те товары, которые они хотят. А в идеале, чтобы они даже купили то, что они, в принципе, и не хотят. И последний, последним, ну, так сказать, основополагающим моментом здесь является процесс непосредственного плана. Потому что выбрали там 100 клиентов, 20 из них собираются купить, и отправились товары в Россию, потом начинается платежный процесс. И вот здесь вот нужно понимать, то есть это последнее звено в цепочке продажи товара. держит в руках. Соответственно, если у него карточка приватбанка, то он прокатывает еще из своего приватбанка. Если это карточка оваля, то через овал. Для чего это делается? Во-первых, пониженные ставки комиссии. Из собственной карты банки катают по пониженным а, тарифам. Второе, второе, преимущество, которое непосредственно влияет на экономическое, заключается в том, что если карточка катается через терминал своего банка, то банку... нет, нет. банк сам понимает, что это моя карта, я сейчас буду списывать свои деньги. Если же это карта другого банка, то банк обращается виза, чья это карта, если на этой карте деньги. Виза определяет, это карта, допустим, новая. Виза обращается в вайс, потому что Аваль, есть деньги? Аваль отвечает, деньги есть, окей. Отвечает виза, деньги есть, виза отвечает, приват, деньги есть, можно списать, отдавать товар к деньги. Соответственно, возникает 4 лишних технологических звена в цепочке э, прохождения транзакций. Это 4 лишних соединения с сервером. То есть это все интернет. То есть где-то соединение потеряно, где-то попало интернет. покупку на вашем сайте, вы может отпасть просто потому, что где-то попало, попало соединение сервера. Это я привел пример бин-менеджмента в оффлайне. В онлайне функции бин-менеджмента выполняют процессинговые компании, которые в первую очередь цифрам определяют, к какому банку принадлежит даты, направляют его на маршрутизацию соответствующий банк. Преимущество этого – то, что озвучивает. Сниженная и пониженная комиссия для интернет-магазина номер телефона, ну и и карты дальше. А, современные интернет-магазины за, запоминают адрес доставки для того, чтобы во время что следующей покупки клиенты не применять воду на дополнительных данных. То есть то же самое можно сделать и с картой. Если ваш клиент а, один раз уже зашел, заплатил на вашем интернет-магазине, то в следующей покупке вы можете предложить ему реализовать Дос, а, доставку на тот же самый адрес, который используется ранее, то же самое можно сделать с картой. Во-первых, это снижает количество шагов, которые надо сделать в процессе покупки, соответственно, меньше шагов, больше конверсий, как всегда. Но это универсальная правило. Плюс часто бывают то есть люди, которые рассчитываются в интернете картами на постоянной основе по себе знают. Приехал в офис, оставил машину типа широко в бардачке, зашел, поработал там, вот, хочется сделать себе приятно, а что-то купить, да? Начинаешь искать билеты например, в блядь, на мероприятие, например, на какой-то концерт. Заходишь, потом, блин, на этом машине, не купил. Вернешься ты на сайт, не вернешься, непонятно. А так мы купим, потому что карточка заполнена уже на сайте. Как вообще самая запоминаете платежную система, она находится не на сайте, но а, технология здесь не важна, важен процесс. Меньше шагов, СМС-пароль надо ввести в э, специальное поле, потом согласиться с условием пользовательского соглашения, потом ввести, ну не знаю, имя, фамилию отхода, которое назначено э, на карте. Да, это нужно и важно. То есть номера телефонов собираются, например, с целью дальнейшей продажи каких-то. в случае. Тикет. и конверсия платежей, то есть мы, допустим, считаем, что 100% нажали на кнопку оплатить вам карты, и вот в процессе внедрения вот этих вот методов, то есть как мы увеличили конверсию. Ну, реально мы здесь вот 16%, здесь 15, 15, 15% То есть вы требуете от своих платежных партнеров, чтобы они демонстрировали эти ошибки клиенту в процессе оплаты после того, как она завершилась неуспешно. Почему? Потому что ну, если показывать просто клиенту payroll, а, у него не хватает денег на карте, или просто карта закрыта за, или за превышен установленный лимит. Ну, не хватает денег на карте, взял другой оплатил. Превышен лимит, позвонил а в банк, снял лимит, оплатил. Если клиент не понимает, что ему нужно делать, соответственно, опять же, снижается вероятность того, что он купит товар в данный момент и вы получите свои деньги. Также с этим можно бороться путем вот, мониторинга транзакций. Ну, тут опять же, это наша функция, не знаю, там, реклама, реклама может читать. То есть мы что делаем? По, по договоренности с интернет-магазином мы можем нашу сторону мониторинга уже отслеживать вот эти вот ошибочные операции и связываться с службой поддержки интернет-магазина для того, чтобы ну, они, имели имеют контакты с своими клиентами, то есть можно позвонить клиенту и сказать, все должно вот, безопасно, проверять. Ну, есть, люди пользуются, люди умеют это делать. И сейчас отказ от, от платежей банковскими картами на сайте, ну, опять же, в моей индустрии, но так и есть. Это отказ практически от части ночи. Платежи влияют на версию продажи, влияют значительно. Требуйте от своих партнеров, чтобы они делали эту, функцию максимально в соответствии с вашими условиями, в соответствии с вашими пожеланиями, того, чтобы, потому что, там скрытая часть вашей девочки. И если не выполнять определенные действия, не оптимизировать эту часть занимается